Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, взрослые! Продолжаем с вами создавать нашу метеостанцию. Сегодня со мной произошел необычный случай. Встаю утром, выхожу и вижу, что калитка то открывается, то закрывается. То открывается, то закрывается. Как вы думаете, что это? Кто с ней играет, с этой калиткой? Ветер. Более подробно сегодня мы с вами поговорим о ветре. А сейчас оденем наши метеорологические очки и приступим к исследованию. Вот мы одели метеорологические очки. Я, Изольда Короновна, и мой ассистент Кристиночка. Давайте с вами вспомним, что же такое ветер. Ветер – это движение воздуха. Он вокруг нас, этот воздух. И когда он начинает двигаться, появляется ветер. А мы можем увидеть ветер? Нет, но мы можем его почувствовать. Кристиночка, что ты чувствуешь? Ветер. Ветер, ветер дует. На меня? Подуй на меня, Кристин. Да, и на тебя. Ветер шаловлив и весел, прям как ты и я. А теперь предлагаю отправиться в нашу экологическую лабораторию, где мы узнаем еще много чего интересного о ветре. Давайте сначала более подробно узнаем, как же мы с вами можем сделать ветер, который так легко у нас получается. У нас у всех есть легкие, они находятся вот здесь. Там у нас много воздуха. Вдыхаем через нос. И чувствуете, легкие наполнились воздухом. И выдыхаем. А вы увидели ветер? Нет. А теперь смотрите, что у меня есть вертушка. Она практически не крутится. Опять я через рот вдыхаю, наполняю легкими воздух. Теперь мы ветер увидели. И что мы можем сказать? Ветер – это движение воздуха. А как вы думаете, всегда ли ветер одинаковый? Сейчас мы попробуем узнать об этом. Так, взяли наши ладошки, сделали широко рот и пускаем воздух. Какой воздух? Ну-ка, смотри, я на Кристиночке подышу. Он горячий или холодный? Горячий. Горячий. Теперь другой эксперимент. Смотрите, делаем трубочку такую вот и дуем воздух. Я подую на твой. Какой, горячий или холодный? Холодный. Холодный. Так вот, ветер у нас бывает разный. Он бывает теплый и холодный. Все зависит от того, откуда дует ветер. А теперь сами попробуйте сделать теплый ветер. Теперь сделали холодный ветерок трубочкой. Теплый ветер. Холодный. Здорово у вас получилось. А теперь давайте узнаем, какой еще бывает ветер. А какой же еще бывает ветер? Ветер бывает слабый и сильный. А как мы это узнаем? Смотрите, видите, вертушки уже крутятся. Ветер слабый, они не так сильно крутятся. А если подует очень сильный ветер, вот смотрите, они останавливаются и начинают двигаться то быстрее, то медленнее. От этого зависит сила ветра. И тем он становится либо слабее, либо сильнее.
Поэтому мы еще сделали один вывод, что ветер бывает слабый и сильный. Для того, чтобы правильно предсказать погоду, важно знать направление ветра. Ветер, который дует с севера, приносит нам холод и называется северный. Южный приносит тепло, и дует он с юга. Как мы с вами и говорили, что бывает разная скорость, сила ветра. Бывает штиль или безветренная погода, когда практически не чувствуется ветра. Слабый ветерок, сильный ветер. Бывает шторм, который сносит даже деревья, или ураган, который несет очень сильные разрушения в природе, когда сносит даже дома. Значение ветра в природе очень велико. Ветры переносят семена многих растений, а еще ветер приносит прохладу, очищает воздух от пыли, гари и копоти, выбрасываемых в воздух заводами и машинами. А если не было бы ветра, то тучи проливались только в том месте, где они образовывались, и там всегда шли бы дожди, а земля не получала бы влаги в остальных местах. Поэтому именно ветер гонит тучи. Как мы уже знаем, ветер способен передвигать предметы с места на место. Но посмотрите, у нас плоские два листа. У нас есть две трубочки. Держи, Кристиночка. Смотрите, мы подуем сверху. Дуем. Как мы знаем. И дуем. Набираем воздух в легкие и выдуваем. Он колышется, но не движется. Теперь смотрите, мы сделаем эффект воздушной подушки. Немножко трубочку под листочек и дуем сильно-сильно. Еще разок. Видите, она скользит. Этот эффект воздушной подушки, внутри под листом у нас образуется воздух. При помощи этого воздуха у нас и двигается листок. По этому же принципу делают корабли на воздушных подушках. А как же еще человек использует ветер? С помощью ветра двигаются корабли и лодки, работают ветряные мельницы. Полярники, например, используют ветряные двигатели для получения тепла и света. А для нашей метеостанции мы с вами изготовим флюгер. Флюгер – это пластинка из металла, которая под воздействием ветра крутится вокруг своей оси, демонстрирует таким образом направление ветра. Это будет нам необходимо для прогнозирования погоды. Его мы установим на нашей метеостанции. Можно также установить на даче или в любом загородном доме. Нужна помощь пап. Приступаем. Для изготовления простого флюгера нам потребуется деревянный брусок, листовое железо, либо алюминиевая банка, которую мы разрежем и сделаем такие же детали, пассатижи, болт и гайка, шайбы, пила, ключи, обязательно ножницы по металлу, для того, чтобы резать наше листовое железо, а также дрель. Этот флюгер мы будем делать вместе с вашими папами. Помощь пап будет тут очень необходима. Для начала на куске листового железа или тонкой жести рисуем кружок и вырезаем его ножницами по металлу. Внутри рисуем небольшой круг меньшего диаметра. Он нам понадобится потом. Затем наш круг надо разделить на 8 одинаковых частей. Это можно сделать при помощи циркуля, и родители вам помогут. Далее из того же железа мы вырезаем хвост нашего флюгера. Его можно вырезать абсолютно любой формы. Вот здесь у нас такая имитация рыбьего хвоста. И также вырезать при помощи ножниц из металла, по металлу. В бруске дерева делаем пропил. Сюда мы сможем вставить наш хвост. Как видите, он легко вставляется в этот пропил и устанавливается в таком положении.
Затем в бруске нам нужно просверлить отверстие. Видите? Отверстие. И именно там же, где пропил. Такое же отверстие просверливается в нашем хвосте. Это отверстие нам понадобится для того, чтобы закрепить хвост в нашем бруске. Итак, мы вставили наш хвост и закрепили его при помощи болта и гайки. Теперь займемся изготовлением винта нашего флюгера. Это мы будем делать из вырезанного уже предварительно круглого куска листового железа. Как видите, в центре просверливается отверстие, через которое он будет крепиться к нашему флюгеру. А по разметке, при помощи ножниц по металлу, мы его разрежем на 8 лопастей. Так. Резать надо очень аккуратно. Итак, мы нарезали наши лопасти, а затем при помощи плоскогубцев загнули каждую из них в одну сторону, для того, чтобы когда будет дуть ветер, он раскручивал наш пропеллер. Теперь мы прикрепим пропеллер к нашему флюгеру. Для этого нам понадобится саморез и 2 шайбы. Что мы делаем? Для начала кладем на пропеллер шайбу над отверстием, продеваем сквозь центральное отверстие саморез. Одеваем такую же шайбочку с другой стороны. Находим на торце, противоположном хвосту, приблизительно центр и прикручиваем наш пропеллер при помощи самореза в наш деревянный брусок. Делается, можете либо отверткой, либо шуруповерткой. Очень важно, сейчас я притянул, и видите, пропеллер не будет вращаться. Очень важно прикрутить не до конца, чтобы пропеллер мог свободно вращаться. Наш флюгер практически готов. Он уже может крутить пропеллером под воздействием ветра, но нам нужно установить его на шест, чтобы он вращался и показывал еще и направление ветра. Для этого, в первую очередь, нам нужно найти центр тяжести нашего флюгера. Это можно сделать, просто устанавливая его на палец аккуратно. И когда мы увидим, что он никуда не отклоняется, значит, вот это и есть центр тяжести нашего флюгера. После этого при помощи дрели просверливаем в нашем флюгере отверстие. В это отверстие продеваем длинный винт. Если не идет легко, можно его подкрутить. Главное, чтобы у винта было свободное от резьбы место, на котором будет наш флюгер вращаться. Вот, винт у нас продет, видите, свободно вращается. И дальше на этот винт одеваем 2 шайбочки, 2, для того, чтобы ему было проще вращаться. Наш флюгер готов. Теперь нам осталось только найти место для его установки. И он сможет показывать нам направление и силу ветра. Наш флюгер в движении. Указывает направление ветра и силу. Вот и подошло к завершению наше очередное занятие. Какие же опыты мы с вами проходили? Что мы узнали о ветре? Послушайте небольшое стихотворение. Что может делать ветер? Ветер бывает недобрым, колючим. Ветер бывает холодным, могучим, скромным и тихим, прохладным и теплым. Радостным ветер бывает и добрым. Всюду по белому свету летает. Как хорошо, что он разным бывает. Еще мы с вами сделали флюгер. Надеюсь, что занятие было полезным, познавательным и увлекательным. До новых встреч. До свидания.